Татьянин день провели в спортивное противостояние, отыграли, лав-каток прокачали. И, наконец-то, настало время школы профсоюзного актива «Высшая лига». 3 марта отмечен в календаре каждого активиста Башкирского государственного университета. Ведь именно в этот день база отдыха «Черемушки» распахнула двери перед студентами нашего вуза. После размещения по месту проведения мероприятия участников собирают в актовом зале для открытия 16-й школы профсоюзного актива «Высшая лига». Ребята, которые стремятся завоевать звание «Лучшее профбюро Башкирского государственного университета», в рамках мероприятия знакомятся с остальными конкурсантами для дальнейшего взаимодействия и сотрудничества. В один миг база отдыха «Черемушки» превратилась в центр профсоюзной активности. Здесь самые креативные, позитивные и невероятно крутые студенты Башкирского государственного университета. Скучать активистам не приходится. Далее по программе лекции, мастер-классы и семинары. Это был очень полезный тренинг, потому что он был самый первый в нашей образовательной программе. Они там и смогли между собой познакомиться, если кто кого не знал, а также раскрепоститься, чтобы в дальнейшем хорошо и дружно провести эту школу обучения. Как ваши друзья могут вам помочь сейчас? Распутать нас. Скинуть деньги на Киви. Кто быстрее распутается, вы или ваши соперники? Мы. Они распутались. Первая группа идет к специалисту правкома студентов Башкирского государственного университета по социальной работе Шариповой Гульназ Маратовне. Она рассказывает членам профбюро факультета про изменения в государственных законах, так или иначе затрагивающих жизнь студентов. Вторая и третья группа поочередно посещают мастер-классы. На семинаре «Мотивация профсоюзного членства» председатель профбюро факультета романа германской филологии Алина Салимова на своем примере объясняет, как улучшить деятельность студентов и привлечь внимание первокурсников к творческой активности. Я председатель, я становлюсь уже больше, чем обычный студент. Я их защита, опора, их надежда и, скажем так, прямо лестница в будущее. У нас некоммерческая организация, как было уже сказано, то есть работаем мы добровольно. Все это общественная деятельность. И общественная деятельность держится только на мотивации. Представители правкома студентов Казанского федерального университета Марданова Гульназ Ильдусовна и Валеев Динар Айратович проводят мастер-класс под названием «Техника и технология публичного выступления». Здесь ребята узнают секреты успешной подготовки словесного автопортрета и удачного выступления перед аудиторией. По оживленным обсуждениям видно, ребята заинтересованы в получении новых знаний. Мы хотели бы поделиться с ребятами опытом публичных выступлений, как готовить тексты, как справиться с волнением, как выступать на сцене и как решать какие-то, может быть, форс-мажорные ситуации, которые возникают. А у профсоюза есть один критерий – это членство в профсоюзе, количество, вступаемость. И очень хорошо, если человек умеет грамотно мотивировать людей и делать это с помощью ораторского искусства. Первый день школы актива запомнится не только большим числом полезных лекций, но и огромным количеством приятных знакомств и положительными эмоциями. И это только начало.